Продолжение печальной темы. Все бы ничего, вот только жалко немного собаку цвета опавших листьев, шуршащую под ногами. Чистота жанра, чистота жеста, честное слово, частное дело. Отдельное спасибо всем, не принявшим участие. Не сильно жену, птица небесная, издыхающая. Ночью лучше, а днем чаще. Днем раньше тоже ничего. Попил чаю, не полегчало. Перелетные птицы, куда вы? В Москву, в Москву. А помнишь, там еще был? Не помнишь? Я тоже. Жизнь удалась, как сказал поэт Лев Рубинштейн in Conversation. Но не настолько же. Тихо так воет собачка, словно хочет повеситься, а не умеет. Условно говоря, можно и в метро встретить человека. Уже февраль, достал чернила. Плачу, плачу и ни хрена. Будильник, будильник, сколько мне еще жить? Оттого и грустно, что знаю, отчего.